З 1 липня поточного року у нашій державі відбулись різкі зміни у цінах і тарифах на житлово-комунальні послуги. У зв'язку з чим сталися зміни у нормах і розрахунках субсидій. Отже, на яку державну допомогу можуть розраховувати жовтоводці, розповів начальник управління праці та соціального захисту населення Сергій Васильович Ядикін. Кабінетом міністрів України прийнято постановлення номер 409 від 6 августа цього року. Согласно этой постанове вносятся изменения в социальные нормы на споживание услуг. Я кратенько расскажу про эти социальные нормы, какие изменения на э, жилье, то есть то, что мы платим за квартиру. Норма 13 квадратных метров на человека, 13,65, плюс 35 квадратов на домогосподарство. Это такая норма на житло. На споживание природного газа на опалоние 7 кубических метров на 1 квадратный метр. На газовую плиту и водонагревач 18 кубических метров на человека. Водопостачание 2,4 метра кубических. А на электроэнергию на опалоние 65 кВт на одного человека. И вот для нашего города очень важно в будинках, не обладанных стационарными электропроектами и которые не имеют горячего водоснабжения. 120 кВт на семью дни и особы плюс 30 кВт на каждого иншего члена семьи. Вы помните, может быть, мы обращались от имени сессии городского совета, я готовил это решение, и наши предложения учтены. То есть пересмотрены нормы на, на назначение субсидий на отдельных людей. Что еще существенно? То, что запрещено давать субсидию на большую норму жилья, на большую норму. Если раньше комиссия давала и комиссия, и у нас есть было решение сессии городского совета, на большую норму мы назначали субсидию то сейчас эти нормы отменена. Еще важно, что сам механизм расчета субсидий изменен достаточно серьезно. Если раньше у нас было 10% платят непроцессдатные люди, 15 работоспособные, то сейчас механизм расчета обязательного платежа изменился. И он напрямую будет зависеть от доходов каждого члена семьи. Ну, например, если доход на одного члена семьи составляет 500 гривен, то обязательный платеж составляет 3%, и каждая семья, будет, семья из одного человека будет платить всего лишь 15,9 гривны доход, 500 гривен. 500 гривен. Если 500 гривен, ну я буду говорить про семью из одного человека. Если из двух, просто эти платежи умножаются на два. Если из трех на три У -у -у. и так далее. Ну, чтобы проще было понять. Значит, вот 500 гривен платеж составляет 15,1, 1000 гривен, платеж 63 гривны, полторы тысячи гривен дохода на человека. 143 гривны, а процент обязательного платежа 19, 9,57%. Ну и так далее, такие расчеты существуют. Еще что существенно, если раньше субсидия давалась с учетом того, что есть так называемые нулевые доходы, то есть люди не получали никаких доходов, мы проставляли в расчетах доходы 0, то сейчас нулей не будет. Будет стоять сумма э, прожиточного минимума на каждого члена семьи. Не меньше, чем прожиточный минимум. Цель, работоспособных, работоспособных людей. Конечно, дети не будут в этом учитываться. Вот такие главные существенные изменения. А еще один момент. Э, то, что эта постанова вводится в действие с 1 октября. Будет подготовлено программное обеспечение. Министерство приняло решение подготовить программное обеспечение. Пока мы его не получили, но нам обещают его предоставить до 1 октября, чтобы могли мы перерасчитывать субсидии. Если можно, более детально остановиться на нормах электроэнергии, которые были переглянуты, и насколько они отличаются от тех, что было раньше? Ну, электроэнергии. Значит, если раньше на напаление предусматривалось 28 киловатт на 1 метр площади, то сейчас будет 65 киловатт на 1 метр площади и умноженное на коррегующий коэффициент. Для каждой области выведен коррегующий коэффициент. Для Днепропетровской области он составляет для частных домов 0,982, для многоквартирных домов 0,465. Это на отопление если в домах нету стационарных электроплит, ну, это как для нашего города, то в случае отсутствия отсутности централизованного постачания горячей воды, то газового водонагречего электроэнергии предусматривается 120 кВт на семью с одного человека, плюс 30 кВт на каждого члена семьи. Это вот эти вот предложения, которые наши были. Споживание электричной энергии. У будинков, яких обладнано стационарными электроплитами, если раньше было 75 кВт на человека плюс 15 кВт на каждого члена семьи, то становится 120 кВт на одного человека плюс на каждого члена семьи 30 кВт. Это достаточно серьезное увеличение. То есть, каким чином сейчас будет вестися розрахунок субсидии? Расчет субсидий будет проводиться таким образом. Это формульный такой подход. Доход на одного члена семьи делится на прожиточный минимум на этого, умножается на базовый коэффициент, который равняется 2, и умножается на базовый процент платежа, который равняется 15. Ну, для примера, Среднемесячный доход на одного человека, на семью составляет 2500 гривен. Семья из двух человек. Тогда среднемесячный доход на одного человека составляет 1250. Если размер и размер платежа за коммунальные услуги составляет 400 гривен, высчитывается обязательный платеж размер обязательного платежа который составляет процентом отношения 7 процентов 97 сотых в гривнах 199,3%, и а сумма субсидии 207 то есть ну достаточно сложный такой расчет но мы будем рассчитывать эту сумму по каждому дому господарства по каждому это отличается если раньше было 10 и 15 процентов то сейчас этот процент будет плавающий обязательного платежа Хочу еще обязательно подчеркнуть для желтоводцев. Сумма обязательного платежа подлежит обязательному платежу. Почему? Потому что коммунальные предприятия каждый месяц дают нам информацию о том, кто не уплатил обязательный платеж. И согласно действующему законодательству мы должны остановить субсидию. Это, Это достаточно существенно. Разве не сплаты? Да. Оно и раньше такое было, и сейчас будет. Значит, я обращаю внимание желтоводцев, что обязательный платеж, конечно, нужно платить. Потому что жалобы, обращения людей, вот я там забыл, у меня там какие-то обстоятельства. Но если возникают обстоятельства, решите с коммунальным предприятием, что вы заплатите там через месяц, через два, обязательно эту информацию. Потому что если мы получаем информацию от коммунального предприятия, мы обязаны приостановить субсидию. Есть критерии, за которыми граждане не имеют возможности субсидии? Критерии остались прежние, они не изменились. Ну, это, это транспорт, там, квартиры и так далее. Значит, комиссия остается как таковая комиссия. То есть есть вопросы, которые можно решать через комиссионно, через комиссию. Комиссия исполкома будет работать достаточно успешно. Я думаю, что каждый месяц мы насыщаем через комиссию приблизительно до 200 человек субсидию. Чи залежит размер и строки державных выплат от даты подачи заявником документов на отримание субсидий? Субсидия назначается с даты подачи заявления, но дело в том, что мы же понимаем, что мы всех одновременно не сможем принять предположим на отопительный сезон, поэтому э, субсидия назначается у нас на отопительный сезон и не на отопительный сезон. И если человек, у нас есть сроки, по которым мы будем принимать, этот срок составляет 3 месяца, и если человек не успевает, мы обязательно продлеваем такие решения исполкома, мы готовим специально на исполкоме принимается или распоряжение местного головы, и мы сроки принятия документов на субсидию продлеваем. В этом году в связи с увеличением тарифов я думаю, что размеры, вернее, количество людей, которые обратятся к, ним, к нам, будет больше. Но мы к этому готовы, несмотря на определенные сложности. Я думаю, что мы справимся с нашими задачами, которые нам поставлены для назначения субсидий. Ми знаємо, що щороку управління стикається з такою проблемою, як черги населення від початку прийому да, на субсидії. Чи можна цьому зарадити і що ви можете сказати, сказати заспокоїти населення? От в понеділок, з 15 сентября, ми почали прийом людей на записну субсидію. утра у нас під управлінням було близько тисячі людей. Люди начали занимать очередь в 2 часа ночи, в 3 часа ночи. Это абсолютно бесполезно. Абсолютно. Мы обязательно примем всех людей, которые считают, что им положено субсидия. Возьмем документы, назначим день и так далее. Я призывал жутоводцам, мне надо создавать ажиотаж. Я вам говорю, что буквально уже в 11 часов уже практически здесь не было никого под дверьми управления. Люди приходили, записывались на субсидию я думаю, это ненужный ажиотаж, он просто ну, нервирует людей. Абсолютно ничего люди в этом не выигрывают. Придут он на прием или 1 октября, или 20 октября, это абсолютно без разницы. Или в ноябре, или даже в декабре. Это абсолютно без разницы для назначения субсидии. Яким чином обслуговываются люди, которые обмежены у пересуванні и не могут самостоятельно дойти до управления? Те э, люди, одинокие проживающие, которые обслуживаются через территориальный центр, у нас специально выделены дни для работников территориального центра, когда они приходят и сдают документы тех людей, которые не могут самостоятельно посетить наше управление. Кроме всего прочего, мы принимаем документы и от родственников, и знакомых, если э, кто-то обслуживает там такого и того или иного пенсионера или человека, который не в состоянии прийти в наше управление. И, Сергей Васильевич, чи появились у списку документов, необходимых для подачи, какие-то новые? Нет, никаких новых документов не надо. Значит, как обычно, это справка о составе семьи, справка о доходах, всех доходах. Вот хочу подчеркнуть, что те люди, которые скрывают паи свои, мы рано или поздно это все находим. И потом достаточно неприятно, когда приглашаешь человека и показываешь, что он имеет доход за пай, за да, достаточно длинный период времени, приходится даже с такими людьми судиться на возврат субсидии. Ну и несколько слов щодо компенсации э, на разницу в выплате. Да. Компенсация э у нас в городе обратился только один человек она назначается на разницу тарифов до увеличения и после увеличения но она касается только цены на газ на горячее водоснабжение и отопление пока у нас в городе я так думаю это не очень актуальный этот вопрос Поэтому люди не обращаются. Ну, она привлекается с субсидиями. В основном, наверное, на компенсацию обратятся те люди, которые не имеют права на субсидию. Мы так предполагаем. А чи люди одночасно ремонта и субсидию, и компенсацию? Имеют право такое получать и то, и другое. Но размеры субсидии, они будут существенно превышать размеры компенсации. Поэтому, когда человек получит размеры субсидий, то до компенсации он уже не будет иметь права. Уважаемые желтоводцы, я по мере возможности попытался рассказать об изменениях, которые предусмотрены постановлением Кабинета Министров. Если кто хочет более подробно ознакомиться с постановой Кабинета Министров, напоминаю, она носит название, номер ее 409 от 6 августа текущего года. Можете более подробно ознакомиться на сайте Кабмина и рассчитать свои размеры субсидий.